Михаил Романович Державин. Горючий ключ. Под свесом шумных тополевых кустов в тени Кипридин сын покоился у вод перловых, бьющих с гор, и факел с ним лежал в траве, чуть-чуть курясь. Пришли тут нимфы, и, дивяся, что нам сказали, как с ним быть? Дай в воду потопить, а с ним и огонь, чем все сгорают. И вот кипит ключ пеной весь, скупающихся нимф стекают горящие струи поднесь. Ласточка. О, домовитая ласточка, о, милосизая птичка, грудь красно-бела, косаточка, летняя гостья, певичка. Ты часто по кровлям щебечешь, над гнездышком сидя поешь, крылышками движешь, трепещешь, колокольчиком в горлышке бьешь, ты часто по воздуху бьешься, в нем смелые круги даешь, иль стелишься долу, несешься, иль в небе, простряся, плывешь, ты часто во зеркале водном под рдяной играешь зарей, на зыбком лазуре бездонном тенью мелькаешь твоей, ты часто, как молния, реешь мгновенно туды и сюды. Сама за собой не успеешь, невидимы видеть следы, но видишь, там всю ты вселенную, как будто с высот на ковре, там башню, как жар позлощенну, в чешуйчатом флот, там серебре, там рощи в одежде зеленой, там нивы в венце золотом, там холм, синий лес отдаленный, там мошки толкутся столпом, там гнутся с утесов понт воды, там ластятся струи к брегам. Всю прелесть ты видишь природы, зришь лето роскошного храм, но видишь и бури, ты черный, и осени скучный приход, и прячешься в бездны подземны, холодея зимою, как лед, во мраке лежишь бездыханно, но только лишь придет весна, и роза вздохнет лишь румяна. Встаешь ты от смертного сна, встани, встанешь, откроешь зеницы, и новый луч жизни ты пьешь, сизы расправя косицы, ты новое солнце поешь. Душа моя, гостья ты мира, не ты ли перната сия? Воспой же бессмертие, лира. Восстану, восстану и я, восстану, и в бездне эфира увижу ли тебя я, Пленира. Мечта. Вошед шалаш мой торопливо, я вижу, мальчик в нем сидит, и в уголку кремнем в огниво мне чудилось звучит. Рекою искры упадали из рук его во тьме горя, и розы по лицу блистали, как утренняя заря. Одна тут искра отделилась, и на мою упала грудь. Мне в сердце, в душу заронилась, не смела я дохнуть. Стояла бездыханно, млела и с места не могла ступить,
уйти хотела, не умела. Не толь зовут любить, люблю. Кого? Сама не знаю. Исчез меня прельстивший сон, но я с тех пор страдаю, как бросил искру он. Тоскует сердце. Дай мне руку, почувствуй пламень сей мечты. Виновна ли я? Прерви мне муку, любезен, мил мне.